В следующем видео я хотел бы показать, как работает портативная колонка от компании Урал. Это модель Молния Огонь модификация. Это 35 Вт на двух динамиках, встроенный аккумулятор 2200 мАч на 18650, ну и собственно пассивный излучатель. Большую часть колонки у нас занимает RGB подсветка, с тыльной стороны кнопки управления. Влагозащита всего IPX3, так что лучше ее под воду не совать. Ну и давайте включу. На обычном смартфоне буду включать музыку и посмотрим, как она будет работать. Буду включать на различных уровнях громкости, чтобы ощутить, как она что из себя представляет. Средний уровень громкости. Так, ну что, хочу отметить, что колонка от компании Урал, Молния Огонь. Здесь высокие ощущаются, очень довольно сильно завышены. Низких частот мне не хватает. Музыка играла на номинальном режиме, без каких-либо вкраплений по эквалайзеру штатному. Все было на номинальных настройках. Средние достаточно, высоких преобладают, но ниже средних, и собственно низкие здесь лучше бы подтянуть. Два динамика, довольно ход у них большой для работы, и плюс пассивный излучатель должно хватить для того, чтобы получить очень качественную музыку. Из коробки она, конечно, может работать и звучать, но все-таки немножко подработать эквалайзером для более качественного звучания.